ветер очень сильный. Оттуда. Короче, с берега. Море волнуется. Море волнуется нас. Кто играл в эту игру в детстве, ставьте лайки. И побольше просмотров. Так что вот так. Почти безоблачно, но там чуть-чуть облака. Солнышко, там ёбаное. Вот так. Вода, ну, такая нормальная, не холодная, чуть-чуть прохладная. Вот так скажу. Она прозрачная, в принципе. Из-за того, что ветер, кажется, как будто непрозрачная. На самом деле она прозрачная. Медуз нету. Вот. Можно с Апи сегодня еще попробую поплавать. Если получится. Сегодня более-менее хотя бы классно. Единственное, ветер. Вот так. Побережье, как всегда. Катаются уже. Там на ватрушке, на таблетке как. Море, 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 море. Футбол, я уже сказала, нету таких. Но мелкие. Но мелкие. Просто море волнуется. Саку я беру вот там дальше. Вот так. Еще я после обеда приду, так что подписывайтесь, чтобы не пропустить новый видеоролик. Ну а пока что буду заканчивать.